Почему мы по большому счету с самого начала, так сказать, ну, просто-напросто не разнесли в хлам так сказать, господина Зеленского и все, что э, с этим связано? да? Ну, я думаю, что в первую очередь одна из главных причин была, что скажут на Западе? А как отреагирует Запад? А что скажут в мире? А что, так сказать, подумает княгиня Мария Алексеевна и так далее, и так далее. Что из этого получилось, на мой взгляд, вообще ничего хорошего. Они это используют, да. То есть, вместо того, чтобы, так сказать, испугаться, они поняли, так сказать, как можно этим играть. Вот, они этим играют. И еще раз говорю, да, проследите историю, так сказать, СВО, как бы, и поставок Запада. Началось все с тряпок, вот, а теперь, как бы, да, обсуждаются удары дальнобойными ракетами по России. Они продвигают вот эту вот красную линию все ближе и ближе, так сказать, да, к нашему горлу, что называется, и все дальше и дальше туда, куда им хочется. Думала, може, хоч сьогодні пропагандисти здивують А ні, все стабільно. Погрози, погрози, погрози. Бо московити розгублені та у розпачі. І тепер їхнє волання виглядає ще більш нікчемно. Як слід Росія відноситися не зовсім дружелюбним, а іноді і враждебним заявленням Дональда Трампа, яке ми услышали, знаєте, Я думаю, відноситися треба спокійно. Чудес, в общем-то, никто не ждал. У Трампа, вот его публичное выступление, это процесс говорения. Это процесс такого самоутверждения, ну, если хотите, даже в чем-то самолюбования. Мне иногда кажется, что он не очень даже знает, что он может сказать в следующий день и даже в следующий час. Мы все правда будем к этому относиться всерьез? Знаєте, мабуть, вони дуже все ще сподіваються, що це якесь тимчасове запаморочення. І незабаром Трамп знов повернеться до старої платівки. Ну бо у них вже завершується фантазія і лунає ось це. От сьогодні він сказав, завтра он забув. Я вас вважаю, пройде місяць, о який ми всі говоримо, через місяць Дональд Трамп спросить у Зеленського, у глобалістів, де границі 91-го року? Где движение фронта в противоположную направлению? Поскольку Трамп, реальный сценарий, поскольку Трамп не выполнил свое домашнее задание, стороны перешли ко второму варианту сценария на Аляске. Когда Трамп самоустраняется максимально от конфликта. Делает он это с правильным антуражем, с позицией силы. Я крутой. Росія никто, Росія бумажный тигр. Поэтому, дорогі українці, я вам разрешаю вместе з Европой идти далі воювати. Я також продам вам какое-то оружие. Его оскорбление в адрес Росії, на который, внимание не внимания ніхто з наших руководителей. Ох, підгорає у руперів бункерного охірве їм всім дах. Ну як пройти повз все це. Тож вітаю з вами я Інна Набок. Ну а це мій свіженький огляд російської пропаганди. Впевнена, вам це дуже сподобається. Ну а ще думаю, вам дуже цікаво, як пропагандисти з кислими пиками роблять вигляд, що у них все ок, коли в них все дуже навіть не ок. За двоє суток до этого всього було зроблено вполне конкретне пропозиція Владимиром Путіним о продленні договору стратегічних наступальних Это точка, где мы можем договариваться с Соединенными Штатами, как бы в обход всей этой украинской тематики. Почему тогда, вместо того, какого-то уважительного а, предложения, да вот об Украине нет, но вообще давайте поговорим, мы слышим вот это вот про тигра, экономика на, на коленях еще с Байденовских времен или с Обамовских вот. еще там ползет и так далее и так далее. Вы не находите все-таки, что на это пара. не та тональность? на которую мы могли бы рассчитывать. Заявление о бумажном да, тигре еще раз было сделано для того, чтобы показать, какой Трамп крутой, он выходит с позиции силы. Нет, что касается нет. продления тихо, договора тихо, тихо. СНВ, оно невозможно до окончания решения украинского кризиса. Вот видите, что и было довести. Посипаки Путина боятся, тому и бесснуется. Ну и, конечно, бряскают зброей. Вот только думаю, на кого весь этот театр абсурду рассчитан. Трамп это мастер импровизации. Поэтому то, что заявил сегодня Трамп, это вовсе не означает какого-то разворота на 180 градусов. Причем, я напомню, он много раз делал публичные заявления, а потом, когда ему их кто-то припоминал и говорил, ну вы же это говорили, он говорит, я это говорил, я этого не помню. Не знаю. Не помню. Поэтому я считаю, что на самом деле никакого разворота на 180 Просите, градусов. нет ощущения, что любовь к Трампу застилает наши глаза. Нет, у меня нет такого, у меня нет такого ощущения. Просто это такой современный политик, у которого, наверное, надо поучиться расширять коридоры своих возможностей. Вот он имеет полное право сегодня сказать одно, завтра сказать другое. Ни один другой лидер в мире не может себе этого позволить, потому что все к нему относятся, ну, с пониманием того, что. То, что сказал этот человек, оно на самом деле соответствует э, всему тому, что на самом деле принято на уровне, ну, я не знаю, государственного, это, ну, как бы, позиция государства. Это есть, не какая-то какая личная слово импровизация. Слово дал, слово забрал, но это не очень солидно. Вообще. Это не Нет? очень солидно, но зато... Но зато это дозволяє ему вести дела так, як он считает нужным. Що скажете? Чи вірніше напишіть у коментарях? Цікава ваша думка. Бо знаєте, я думаю, що московити зараз дуже насправді спантеличені. А ще у вищих військових кабінетах Путіна зараз теж, мабуть, паніка, і не тільки через заяви Трампа, а через реальний стан речей, тобто ситуацію на фронті, бо поки в пропагандистів на російських телепомийках успішний успіх. Ну, ось такой. На территории 404 осталось э, практически 28 миллионов населения. Давайте вспомним о том, что когда э, был Советский Союз и после Советского Союза э, разрушение его на территории 404, то и Украины было 52 миллиона жителей. 52 миллиона жителей, это огромнейшая территория была заселена людьми многонациональностей, люди, которые работали и работала вся промышленность и так далее. Но в сегодняшний день мы видим реалии абсолютно прямо противоположные. Украина сегодня такой мусорный бачок, который можно наглой бить, мусор будет разлетаться, и никто за это дворника такового нету, да? Поэтому приходится нам за всем это убирать и двигаться дальше. Успехи на северском направлении здесь также очевидны и в ближайшее время, безусловно, приведут к логическому завершению освобождения данного населенного пункта. Он очень важен для нас с точки зрения и стратегии, и с точки зрения освобождения населенных пунктов в Донецкой Народной Республике, в ее административных границах. Успехи на красноармейском направлении, безусловно, они сейчас связывают абсолютно все руки и э, силы противника, и технику, они туда тащат как можно больше. То на фронте в оккупанте тем часом ось такие неимоверные успехи. Я не знаю, что сказать. Из моих ребят, вернее, из моего взвода, все 200. А нет, три человека, 300 тяжелые. Их никто не уводит. Отправляют просто на смерть. Заболел. Или еще что-нибудь. Отправляют просто. На... Прокуратура наша. Она бездействует вообще. Трехсотые парни у меня на глазах вытекают. Их никто не эвакуирует. они просто умирают. Воды не дают. Дети. Без воды. Пацаны просто от жажды. Не могут встать. Тут просто такой кошмар происходит, тут отношение вообще ко всему, просто ты бункеров командует, ребят управляют. просто лишь бы себе звезды поставить и героев каких-то получить. А пацаны трехсотыми лежат, утекают, и всем ни провизии ни воды, ничего. В общем, если выберусь, видео это отправлю не выберусь. Я никто не узнает. Но прилеты с миномета всю ночь лупят. Сорты прям лупят. Я сейчас открытку перебегал. Или ноги утянул дроны. И... Реально говорили 5 на 1. Или 5 на 2. Это просто жопа, ребята. Прежде чем идти сюда, подумайте сто раз, надо ли вам это или не надо. Всім тут на вас буде. Але в цей час сам бункерний хоче відволікати увагу від провалів його вояк на фронті, тому проводить якісь там наради, на яких йому звітують, як прекрасно живуть ним же окуповані регіони. І це теж дно. Бо ось кривавому фюреру доповідають, що після так званого воз'єднання з Росією Запорізька область нібито отримала потужний імпульс розвитку. Знаєте, фантазії путіністів виглядають масштабно там і нові освітні та медичні об'єкти, і зростання бюджету, і навіть тисяча кілометрів доріг. Ну і звісно ж обов'язкове виправдання українська влада нічим не займалася. Як вам дороги? Запорізька область як одна велика стройка. Я говорю це совершенно з чистим серцем, тому що ми построїли більше тисячі кілометрів дорог. Запорожской области. Такого не было вообще никогда. У нас ряд дорог были, это направление. Потому что власть украинском она не занималась совершенно этими вопросами. Сегодня дороги приводятся в соответствие. Достаточно остаточному принципу Да, юго-восток страны <как> уже не развивался. Я думаю, что mm -hmm. понимали, что в любом случае это земли не принадлежат этой стране. Которая колись називалась Україною. тому це відео має побачити якомога більше людей. Бо реальність насправді інша. Окупанти знищують інфраструктуру, вивозять обладнання з лікарень і шкіл, а дороги кладуть здебільшого для військової техніки. А бюджети у рублях ну це просто спроба показати колоніальне підпорядкування Кремлю, а не розвиток регіону. По дорогам могу сказати, що в цьому році у нас заложено 8 мільярдів в минулому було 7. Динаміка прекрасна. Дороги строятся, и сейчас рассчитываем на то, что вокруг Азовского моря, которое наше внутреннее, будет еще заложено, уже и будет построена четырехполосная Таврида, которая обеспечит сообщение с Крымом, Херсоном, Запорожской областью и будет давать развитие. Это будет хорошая современная трасса. Да, это будет шикарная трасса. Мы сегодня видим, какие трассы строятся в России, а мы этого в Украине не видели в свое время. Это я говорю абсолютно честно, здесь я... Думаю, що мене піддержить кожен, хто когда-жив в країні, яка називалася Україна. І коли Балицький із захопленням звітує Путіну про будівництво, то насправді йдеться про показуху та ілюзію турботи. Без справжній стан Запорізької області під окупацією це розруха, депортація та страх. Але пропаганда традиційно малює картину російського райського життя під федерацією. Але за цією ширмою окупація, руйнування та масштабні злочини. І наступні кадри це ось справжнє життя в окупації. До чого людей довели, що вони чорпають воду, воду прямо з асфальту, із канашки, яку прорвали. Та до чого нужна було так людей довести? Це кошмар центральна градського район, Київки люди набирають воду. Вода идет везде, но не там, где надо. Вот так люди набирают воду. Вода идет с асфальта. Да нет. Вот. 95-й. Нету, нету. Нету, нету. Цена за литр, не хотите? 85. 89. Такие дела. Отримано літрів Ціна за літр. Тож підсумовуючи, нагадую, немає і ніколи не буде нормального життя в окупації. І ми маємо допомагати нашим силам оборони повертати українські землі додому. А ще це теж дуже важливо. Знаєте, які б зараз заяви не лунали, хто б там що не заявляв? Зокрема, Трамп, ми не маємо ним зачаровуватися, щоб потім не розчаровуватися. І звісно, ми маємо продовжувати боротися та підтримувати наші сили оборони. Тому я нагадую, зараз я збираю на авто для артилеристів НГУ, яке ми додатково обладнаємо РЕП. Тому скануйте код і долучайтеся, адже важливий кожен донат, кожна ваша гривня. Бо все це наближає цей збір до закриття, і нехай ця автівка якнайшвидше відправиться на фронт, щоб наші сили оборони відправляли окупантів туди, де їм місце. Ну бо ви ж знаєте, воно не на нашій українській землі. А з вами була я Інна Набок. Я дякую, що ви дивитеся і за зворотній зв'язок. А особливо дякую за те, що ви підтримуєте сили оборони і допомагаєте закривати збори. Знаєте, це не порожні слова. Бо дійсно разом ми непереможні. і саме в єдності наша сила. Тож, українці, бережіть себе і бережіть Україну, і до зустрічі у наступному випуску.